находимся в нашем розничном магазине. И сегодня проведем небольшой обзорчик на очень популярные печи-камины под названием Софит. Есть у них 4 модификации: 7S, 7T, 9S, 9T. Семерочки — это мощность 100 кубических метров, девяточки до 150 кубических метров. ТС отличается, то есть ножка, либо дровник будет. Вот, печи у нас очень популярны, они сделаны из металла марки 09 G2S, очень-очень бюджетные, при том, что характеристики очень-очень хорошие у них для своей линейки металлической. Вот, так, давайте познакомимся с ними, значит, поближе. Большое переднее стекло, зольный ящик, дымоход, выход только верхний. Можно стыковать либо 130 диаметром дымохода, либо 120. Для 120 мы с нашим партнером разработали специальный переходничок, он четко стыкуется и уходит на 120 диаметр. То есть он четко заходит в паз и тут становится на вот эту зиговочку. И исключено какие-то пропускания и так далее. То есть и без проблем собирается на 120 диаметре, на конденсате, на дыме без проблем. Вот, значит, по печам имеется верхняя подача кислорода, то есть она обеспечивает, первое, режим подлого горения можно сделать благодаря нее, плюс стекло не будет коптиться по верхней части. Также кислород регулируется через зольный ящик, огромная дверка полностью герметичная, проложен шнур. Топочная камера в каждой печи усилена чугунными вставками, низа, бока, чугунный колосник большой, верхний пламя-отбойник у печи тоже сделан из чугуна, то есть несмотря на то, что она металлическая, все термонагруженные элементы у этой печи усилены чугуном, что добавляет, конечно, и существенно срок службы. Так, рассмотрим поближе. Стекло крепится на такую вот рамочку. Под рамочкой будет шнур и под стеклом будет шнур, то есть это как демпфер, то есть расширение металла компенсирует, чтобы стекло не треснуло. Проложен шнурок по всей площади рамки двери, что дает ей герметичность. Верхний язычок подачи кислорода, широкий зольный ящик, внутренняя часть топки. Усиление из чугуна, боковые и нижние, чугунный большой колосник, боковые и нижние. Стенки боковые уже из металла идут выполнены. Задняя часть печи. Есть такие отверстия, благодаря которым поддается кислород в заднюю часть камеры сгорания. Верхняя часть пламя-отбойник тоже чугунный, из чугуна толщиной 1 сантиметр. Есть такая вот рамочка. Это рамочка для того, чтобы кислород, который поступает с этого жиглера, то есть бил четко в стекло. Боковой кожух-конвектор, то есть она подсасывает снизу холодный воздух, сверху выбрасывает горячий благодаря кожухам, которые на правой и на левой части. На задней стороне печи имеются вот такие вот вырезы, то есть их можно снять и подключить гофры. То есть тут холодная, допустим, для подачи воздуха, для усиления конвекции. Сверху тоже можно выделать гофру для отвода теплого воздуха, уже, допустим, какое-то смежное помещение.